words were read. У Екклесиаста. Ecclesiastes. Наблюдай за ногой твоею. Look after your foot. Когда идешь в дом Божий. When you go to the house of the Lord. И будь готов более к слышанию. And be prepared to hearing. Нежели к жертвоприношению. Rather than sacrifice. Ибо они не думают, что худо делают. Те, которые приходят, не готовы слышать. For they don't think they're doing wrong. Those who come are not prepared to hear. Это не значит, что не надо жертвоприношение приносить дома. Он не сказал не надо. Он говорит больше. Приготовься к слышанию. It doesn't mean you don't need to bring sacrifice. No, he didn't say that. He said more important for you to prepare to hear when you come to the house of God. Вы думаете? Why do you think that's so? Потому что не Бог имеет нужду, а мы имеем нужду в Нем. Because it's not God that needs us, but we need God. И то, что Он нам хочет дать, как через Слово Свое, это богатство для нас. And what He wants to give to us through His Word is our treasure. Это наша жизнь. It's our life. Наша жизнь вечная. Eternal life. Но сегодня мне хочется продлить немножко разговор. Помните прошлую беседу нашу с вами? Previous conversation. I would like to continue the topic. Прошлое слово мы говорили немножечко о падшем херувиме. We were talking about the fallen cherub. Я чуть-чуть продлю эту тему. I would like to continue that topic. Потому что Исаия и Иезекииль говорят об этом очень интересно. Isaiah and Ezekiel speak about this very interesting words. Они описывают это падение. Зачем я это затрагиваю? Потому что это все касается нас. They describe the fall, and why am I touching this topic? Because it affects us. Мы из всего должны брать опыт, понимаете? We must gain experience for all things. В Писании ничего не говорится просто так. Все нам в назидание. Nothing in Scripture is in vain. It's all for our edification. Как такой блистающий херувим? How this magnificent cherub? Мог превратиться в дракона, превратиться в дьявола, в сатану. Could have become the dragon, the Satan, the devil. How? Находясь в Едеме. Being in heaven. А мы думаем с вами, что мы никогда не падем без Бога. Мы неважно, мы стоим, да? We think that we stand strong, we'll never fall. У нас гордости хватает думать, что мы выстоим. We have enough pride to think that we can stand strong. А он в присутствии Бога не выстоял. Как? He did not stand in the presence of God. Вы знаете, описывается, очень хорошо описывается, если мы будем внимательно читать. If we read carefully, there's a very interesting description we find. Исаия 14, 12, 15. Что послужило ему падением? Isaiah 14, verses 12 to 15 tells us what was the cause of his fall. Что сегодня может послужить нам падением? What can be the cause of our fall today? Я почитаю. I'll read. Как упал ты с неба, денница? How you have fallen from heaven, O Lucifer. Сын зари. Son of the morning. Разбился о землю, попирающий народы. How you are cut down to the ground, you have weakened the nations. А теперь послушайте самое главное. And then listen to the most important. А говорил в сердце своем. For you have said in your heart. Вы понимаете, даже не устами, в сердце своем. Not even speaking with his lips, but with his heart. Взойду на небо. I will ascend into heaven. Выше звезд Божьих. I will exalt my throne. Вознесу престол мой и сяду на горе в сомне богов на краю севера. Above the stars of God, I will also sit on the mount of congregation on the farther side of the north. Взойду на высоты облачные, буду подобен Всевышнему. I will ascend above the heights of the cloud. I will be like the Most High. Возвышение себя. Exalting oneself. Гордость. Pride. Самомнение. Self-confidence. О себе высокое мнение. Good opinion about yourself. Но ты низвержен в ад. Yet you shall be brought down to Sheol. В глубины преисподней. To the lowest depth of the pit. Вы помните, как предупреждал нас Господь? Remember the Lord warned us? На каком бы месте ты ни стоял, wherever you stand, бойся, что можешь упасть. Be afraid that you may fall. Почему? Why? Гордость. Pride. Как часто гордость нас опускает. So often pride makes us fall. Она нас не поднимает, она нас опускает. It doesn't lift us up, it makes us fall. Езекииль. Прочитаем Езекииля. Let's read Ezekiel. Как он описывает падение Люцифера. He describes the fall of the Lucifer. Ты находился в Едеме. You were in Eden. В саду Божьем. In the garden of God. Твои одежды были украшены всякими драгоценными камнями. Every precious stone was your covering. Рубин, топаз и алмаз, хризолит, оникс, яспис, сапфир, камбункул и изумруд из золота. Все искусно усажено у тебя в гнездах. The sardius, topaz, the diamond, beryl, onyx, jasper, sapphire, turquoise, emerald with the gold, with the workmanship of the timbrels and pipes. И нанизанное на тебе приготовлено было в день сотворения твоего. Was prepared for you on the day of your created. Конечно, мы сейчас можем представить эту всю красоту в камнях. We can imagine this beauty of precious stones. Но мы же понимаем, что каждый камень олицетворяет дары.
But we understand that every stone imitates a gift. Он был богат, одарован. He was gifted highly. Конечно, это могло выражаться и красотой внешней. Of course, но он был одарован. Of course, it could be seen as a beauty, external beauty, but he had lots of gifts. Это все Бог ему приготовил при сотворении. God gave all of that to him when he was created. И он говорит, ты был помазанным херувимом. You were the anointed cherub. Чтобы что делать? To do what? Осенять. Who covers? И я поставил тебя на то. And I established you. Ты был на святой горе Божьей, уже был на святой горе Божьей, то есть был уже на высоте. You were on the holy mountain of God. You were already in a high place. Ходил среди огнистых камней. You walked back and forth in the midst of the fiery stones. Среди подобных, славных. Among the glorious ones. Ты совершен был в путях твоих со дня сотворения твоего. Слышите? Совершен был. В путях своих со дня сотворения твоего. You were perfect in your ways from the day you were created. Доколе. Till. Доколе не нашлось тебе беззакония. Till iniquity was found in you. От чего оно появилось? How did it happen? От обширности торговли твоей внутреннее твое исполнилось неправды, и ты согрешил. By the abundance of your trading, you became filled with violence within, and you have sinned. И я низвергнул тебя, как нечистого с горы Божьей. Therefore, I cast you as a profane thing out of the mountain of God. Изгнал тебя, херувим осеняющий, из среды огнистых камней. And I destroyed you, O covering cherub, from the midst of the fiery stones. И послушайте, что говорится. And it says, от красоты твоей возгордилось сердце твое. Your heart was lifted up because of your beauty. Самолюбование. Self Вы знаете, как опасно самолюбование. You know how dangerous it is to be satisfied with yourself. Собой быть довольным, полюбоваться собой опасно. Be amazed by yourself is dangerous. От красоты твоей возгордилось сердце твое. Your heart was lifted because of your beauty. От тщеславия твоего ты погубил мудрость твою. Оказывается, можно погубить даже мудрость. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor, so it is possible to corrupt wisdom. Зато я повергнул тебя на землю перед царями. I cast you to the ground, I laid you before kings. Отдам тебя на позор. That they may gaze at you. Множеством беззаконий твоих в неправедной торговле твоей ты осквернил святилища твои. You defiled your sanctuaries by the multitude of your iniquities, by the iniquity of your trading. Я извлеку из среды тебя огонь, который и пожрет тебя. Therefore, I brought fire from your midst; it devoured you. И я превращу тебя в пепел на земле перед глазами всех видящих тебя в ничто. And I turned you to the ashes upon the earth in the sight of all who saw you. Все знавшие тебя среди народов изумятся тебе. All who knew you among the peoples are astonished at you. Ты сделаешься ужасом и не будет тебя вовеки. You have become an horror, and you should be no more forever. Вы знаете, много версий есть об этом. Многие говорят, рассуждают, как могло это произойти на небесах. There are many versions about this. People discuss and reason. How is it possible for this thing to happen in heaven? Ведь на небесах не было зла. Because there was no evil in heaven. Как же в присутствии Бога такое могло произойти? Появилась тьма. How could this happen in the presence of God, the appearance of darkness? Я могу сказать, что ответа как такового нет. Есть приблизительное понимание. There is no specific answer, but there is an understanding. Поэтому мне тоже хочется заглянуть и рассмотреть это. I would like to look into and discuss it. Что сопутствовало падению? What caused the fall? Такому блистающему херувиму. Of such a shining cherub. Что получилось с Люцифером? What happened to him? Желание править. Desire to rule. Вот то, что он полюбовался собой. He looked at himself. Посмотрел и возгордился собой. He was amazed by himself and proud of himself. И возжелал даже править в присутствии Бога наравне с ним. And desired to rule in the presence of God, being equal to God. Конечно, причина всему – гордость. The cause of everything is pride. Это самый страшный грех для нас – гордость. This is the most horrible sin for us. Почему, когда Иисус предлагал нам пойти за Ним, последовать? That's why Jesus, when He offered for us to follow Him, первое, что Он сказал – отвергни себя. Deny yourself. Даже не начинайте за Мной.
Don't even start following me. И я в церкви своей всегда говорю: даже не начинайте идти за ним, если вы не отвернете себя. I say in my church, never start following Jesus unless you first deny yourself. Потому что вы обязательно погибнете. Because you'll fall. В своей гордости. In your pride. Начнете подниматься в своей гордости. You'll start to rise up in your pride. И это к вашему падению. That'll be for your fall. Поэтому Иисус сказал: начинайте с чего? Отверни себя. Jesus said, start with denying yourself. С гордостью за ним не ходят. You cannot follow Jesus with pride. Бог может дать дары. God can give gifts. Но они будут тебе не на радость, если ты остался гордым. But they'll not be for your joy if you remain proud. Кажется, что это все тебе ничто. Because this will feel nothing to you. От красоты твоей возгордилось сердце твое. Your heart was lifted because of your beauty. Мы иногда удивляемся, почему нас Бог столько бьет, ну почему столько? Да слава Богу. We think why God is hitting us so much, but praise the Lord. Он напоминает, кто мы такие. He reminds us who we are. Павел говорил, что он просил исцеления и не получил. Почему? Paul says he asked for healing, but he didn't receive it. Why? Потому что довольно благодати. Because there was sufficient grace. Чтобы не возгордило сердце. For his heart not to be proud. Когда что-то болит, ты всегда помнишь, я человек. When something hurts, you always remember you're human. Я нуждаюсь в Господе. And I need God. Чем выше мы поднимаемся, the higher we rise up, тем страшнее падение. The more dangerous the fall. И от красоты возгордилось его сердце, от тщеславия. His heart was lifted because of his beauty. Погубил даже мудрость. He corrupted his wisdom for the sake of splendor. И с высоты пал. Почему? Решил еще выше себя поднять. He fallen from the higher place because he wanted to lift himself even to the higher place. Приравнял себя Богу. He equaled himself to God. Равный Богу, наравне. Чем нет? Посмотрел, как я красив. Все у меня есть. I'm so beautiful. I have all the things. I'm like God. Не предупреждает ли нас Господь? Isn't God warning us? Что когда даже исполнит дарами Божьими, then he, when he's filling you with the gifts of God, он должен оставаться Господом. He needs to remain God. Если ты будешь брать его дары и сам распоряжаться дарами, чем ты лучше него? If you are taking God's gifts and you use it by your own will, are you better than him? Ты такой же, как он. You're the same as him. Бог уже не нужен, ты сам Бог, у тебя все есть. You don't need God because now you have everything you need. Приравнение себя к Богу. Equaling yourself to God. Вот это возвышение. This exaltation of oneself. Послужило ему падением. Was his fall. То есть это состояние самости. The state of selfishness. Такое состояние, конечно, встретило сопротивление. And this state obviously came with resistance. Вызвало неодобрение со стороны Бога. Was a lack of approval from God. И вы знаете, как часто, когда Бог что-то не одобряет, человек ожесточается. Very often when God doesn't approve something, people get angry. Хорошо предупреждение, когда услышите глаз Божий, что? Не ожесточите сердец ваших. It's a good warning from God when you hear God's word, do not harden your hearts. И у этого осеняющего херувима возник ожесточение внутри. And this covering cherub had an indignation inside. В нем самом возникло зло. The evil appeared in him inside. Вы знаете, что противление святости, противление праведности, resistance to holiness, resistance to righteousness, противление истине уже зло. Resistance to truth is evil already. Все, кто противится Слову Божьему, all those who resist the word of God, это уже зло. It's evil. Это уже тьма, потому что ты противишься свету. It's darkness because you're resisting the light. И он был совершен. He was perfect. Сказано, ты был совершен в путях твоих. Bible says you were perfect in your ways. Доколе не нашлось тебе беззаконие. Till iniquity was found in you. Как по-вашему, что такое беззаконие? What do you think iniquity is? Вот я и говорю, это беззаконие, это творить то, что Бог осуждает против Бога. Это уже беззаконие, потому что Бог закон. Iniquity is to do something against God's will, against God's truth, because God is the law. И вот это беззаконие внутри него переродило его, превратило его. And this iniquity, this lawlessness made him to be reborn. Как опасно быть недовольным Богом. It's so dangerous to be indignated and discontent with God. И приравнивать себя к нему нельзя. And equal yourself to him is must not do. Он был совершен в путях своих. Says he was perfect in his ways. Но совершенный — это не абсолютный. But perfect is not absolute. Не надо путать. Do not confuse Бог these. Хочет, чтобы мы стали совершенны, и некоторые говорят, это невозможно. God wants us to become perfect, but people say it's not possible. Это нужно. We must. Мы все должны стать совершенными. We shall become perfect. Для нашего служения каждый должен совершиться. For our ministry, everyone needs to be perfected. И мы должны дойти до совершенства. We must reach perfection. Мы должны стать совершенны в своем служении. We must become perfect in our ministry.
Но мы никогда не будем абсолютны. But we'll never become absolute. Потому что абсолютный только Бог. Because only God is absolute. Только гордость может подумать, что он абсолютный. Only pride can think it is absolute. Он был совершен. He was perfect. И мы должны быть совершенны. And we should be perfect. Но не возноситься. But not exalt ourselves. Как часто гордый человек забывает об этом. Often a proud person forgets this. И он свое совершенство превращает в абсолют. And he turns his perfection into absolute. Как он сказал, так только. The way he said, that has to be. Как он считает, только это правильно. The way he considers, that's the right thing. И уже не интересуется даже мнением Бога. The opinion of God is no longer interested. Вы знаете, совершенство в нем было на какое-то определенное служение. He had perfection in some for specific ministry. Чем совершенство отличается от абсолюта? What's the difference between perfection and absolute? Потому что ты совершен вот в этом. You are perfect in this. Он совершен вот в этом. He is perfect in that. В другом он не разбирается, но в этом он совершен. In this he is perfect. In the other thing he doesn't know anything. Я совершен в этом, ты совершен в этом. I'm perfect in this, you are perfect in that. Бог абсолютно во всем. God is absolutely in everything. Вы знаете, что он даже в ангелах усматривает несовершенство. God can see imperfection in angels even. Как Иов пишет 4:18. Job writes 4:18. Вот он и слугам своим не доверяет, и в ангелах своих усматривает недостатки. If he puts no trust in his servants, if he charges his angels with error. А что такое усматривает недостатки? What does it mean charges angels with error? Относительно абсолюта есть недостаток. Comparing to the absolute, they have errors. Ты совершен, но у тебя есть недостаток. You are perfect, but you have errors. Тебе недостает до абсолюта очень многого. There's lots of things lacking for you to become an absolute. Поэтому он прекрасных ангелов создал, но у них есть недостаток. He created wonderful angels, but they have errors. Поэтому он каждому ангелу дал имя, которое определяет его служение. He gave every angel a name that defines his ministry. Рафаэл. Рафаэл. Врач, доктор. The doctor. Понимаете, у каждого есть свое. Уриил. Уриил. Светлый ангел, свет несет. The angel of light that carries light. Он не будет исцелять, тот не будет нести свет. У каждого свое. This one will not bring light, that one will not heal, but each one has their own. Это и есть недостатки. These are the errors. Не то, что вот Бог совершил недостатки у них, как можно понять? It's not like God created something that has errors. Относительно Бога. Comparing to God. У всех есть недостатки, даже у ангелов. Everyone has errors, even God. Вот в чем было безумие Херувима подумать, что он абсолютный. That's why he could not think that he's an absolute. Вот это безумие порождает гордость. And this madness brought out pride. А гордость, оно всегда приводит к падению. And pride always brings one to fall. Как и говорится, от красоты твоей возгордилось сердце твое. Says your heart was lifted up because of your beauty. От тщеславия твоего ты погубил мудрость. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. Это стремление к славе. Desire for glory. Что такое тщеславие? The Russian word splendor is used vainglory. Стремление прекрасно выглядеть в чьих-то глазах. Desire to look good in other people's eyes. Вы понимаете, как это опасно? You see how dangerous that is? В чьих глазах мы должны хорошо выглядеть? In whose eyes we should look good? А как по-вашему? What do you think? В глазах Бога. In the eyes of God. Вот что мы должны смотреть в его глаза и понравиться ему. We need to look into his eyes and to please him. А если мы будем ходить перед людьми, if we walk before men, тщеславиться, have vain glory, то есть стремиться прекрасно выглядеть в ваших глазах, мы никогда не будем рабами Божьими. If we're trying to look good in your eyes, we'll never be the servants of God. Итак, тщеславие. So, vain glory. Это прекрасно выглядеть в глазах окружающих. Desire to look good in the eyes of others. Это подтверждение человек ищет в своего превосходства. The need to confirm one's superiority. Вы понимаете, он ищет, чтобы подтверждение было своего превосходства. He's seeking to be confirmed by others in one's superiority. Оно сопровождается желанием слышать о себе хорошее, пусть даже лестное. It's a desire accomplished by a desire to hear flattery from other people. Звездная болезнь, можно сказать, гордость. We can say the star fever, arrogance. Кичливость. Pride. Это все тщеславие. All this is vainglory. И вот это тщеславие погубило мудрость. And this was corrupted the wisdom for the sake of his vainglory. Понимаете? Как опасно тщеславиться. Написано в Писании, не тщеславьтесь. It's so dangerous to have this vainglory. The scripture says, do not be like that. И он тоже искал себе, чтобы ему поклонялись. And he sought for him to be worshipped. Что ему не хватало? What was he lacking? Он хотел, чтобы его признавали. He wanted to be recognized. Мало того, что он сам себя посчитал высоким. It's not just he counted himself very. Он хотел, чтобы его почитали. Он тщеславился. He wanted others to consider him big. И вот это треть ангелов, this third of angels, окружающих его, were surrounding him.
они поклонялись ему, они увидели в нем превосходство. They worshipped him and they saw the splendor in him. Ему было это необходимо. He needed that. Это безумие. It's madness. Вот безумие пойти против Бога. It's foolishness to go against God. Безумие подумать о себе так. To foolishness to think of oneself like this. Запомните, тщеславие губит мудрость, потому и безумие. This vainglory destroys wisdom. Дальше уже он не мог рассуждать мудро, уже мудрости не было, когда ты горд. He could not reason with wisdom because when you're proud. Когда ты тщеславен, when you have vainglory. То со стороны ты выглядишь очень безумно. Это ты думаешь, что ты вот такой мудрый. You look foolish, but you think you're still wise. Естественно, что такое состояние не могло оставаться на небесах. Of course, this condition could not remain in heaven. Не могло оставаться в абсолютной воле Бога. Could not remain in absolute will of God. Вы знаете, не потому, что вот Бог сказал, и Он хочет, чтобы было, как Он сказал. Not because God said and He wants for it to be fulfilled the way He said it. Некоторые настолько не знают Бога, что даже вот такое представление у них о Нем. People don't recognize God, and that's what they think about God. Просто Он истина. He's truth. Все очень просто. Он истина. God is truth. It's simple. И если кто-то делает не так, как он уже не в истине. And if someone does things against him, he's doing against truth. Поэтому воля его абсолютна, потому что она абсолютная истина. That's why God's will is absolute, because it's absolute truth. И не может быть на небе не абсолютной истины. Это уже не небеса. Things that are not absolute truth cannot be in heaven. Понимаете? Но он фактически стал тьмой, потому что он воспротивился свету. But he became darkness because he resisted the light. Воспротивился истине. He was against the truth. Поэтому он стал противником, то есть сатаной. He became the opposer, the opponent, adversary. Всякий, кто противится Богу, кто он? Anyone who resists God, who is he? Иисус сказал Петру: «Отойди от меня, сатана!» Не потому что Петр сатана. Jesus said to Peter: «Get behind me, Satan!» Not because Peter was Satan. Потому что противление. Because he resisted. Это греческое слово сатана, противник. Greek word, Satan, the one who opposes. Поэтому если противимся Богу, if we oppose God, то мы чью сторону берем? Whose side are we on? Надо это подумать. Think. Ты низвержен в ад. Глубины преисподней. You shall be brought down to Sheol, to the lowest depth of the pit. Это место горделивым. It's a place of the proud. Это место противникам. Place of those who resist. Всего святого, праведного, чистого. Of all that is holy and pure. Противление Богу никогда не будет находиться в Его присутствии. Resistance to God will never be in God's presence. Присутствие святости. In a place of holiness. Это невозможно, понимаете? Потому что это безумие. Безумие не может быть в присутствии премудрости Божьей. It's foolishness, and foolishness cannot be in the presence of God's wisdom. Однако, вот это недовольство, оно всегда ищет себе подтверждение. Although this discontent always looks for support. Всегда ищет себе оправдание. Always look for justification. Оно всегда будет искать тех, которые его поддержат. Always looks for those who support it. И поэтому оно собирает вокруг себя. Therefore, it gathers around. Противление всегда собирает вокруг себя. The discontent and resistance always gathers around. И он тоже собрал вокруг себя. And he also gathered around как himself. Можно собрать вокруг себя? How can you gather people around yourself? Сея семена. Sowing the seed. Сея семена недовольства. Of discontent. И те, которые принимают поле хорошее для недовольства. And those who receive the seeds, if they are good field for discontent. Они окружают. They surround the person. Его окружили те, которые смогли принять эти семена. And those who could receive the seed, they surrounded him. Не все же приняли, not только треть. Received, only one third. Это треть недовольных. The third of those who если were человек discontent. Может подумать, жалко этих падших ангелов, как они попались, может быть, нечаянно. And one person can think it's such a pity these third of angels were caught by mistake. Своим незнанием человек становится чересчур добрее Бога хочет стать. And with the people's lack of knowledge, people may think they are better than и God. И говорит, а может быть, сатана покается. Maybe Satan will repent, they say. А может быть, эти падшие ангелы покаются, да если бы их видели. Maybe fallen angels will repent. Покаяние не поможет. But if you've seen them, you'll see there's no repentance. Я вам скажу, мои дорогие, my dear, невозможно сказать, что они ошиблись. You cannot say that they made a mistake. Это выбор. It was their choice. Это их выбор. It was their choice. Понимаете, когда сеются семена, when the seeds are sown, когда как искушение, when there is a, оно принимается кем? Temptation, it's accepted by whom?
тем, у кого это немножечко есть. By those who have Правда some of that inside. Же? Искушение просто так никто не примет. No one can receive the temptation in any other way. И это недовольство их объединило. And this discontent joined Они them together. В одном двигаться стали, в They этом недовольстве. In this one direction of discontent. И поэтому пало третье. Вы посмотрите, как хорошо сказано, Откровение 12:4. Revelations 12:4 says, good words. Хвост его, увлек с неба треть часть звезд и поверг их на землю. His tail drew a third of the stars of the heaven and threw them down to the earth. Что такое хвост? Почему сказано хвост? What is a tail? Вы знаете, голова решает, хвост исполняет. The head makes a decision, the tail follows the decision. То есть это то, что за ним следует. That's what follows him. Вот то, что Сатана, ну тогда это Херувим, решил, как он начал действовать, хвост под как сказать, стал выполнять. What the cherubim decided to do, the tail followed him. Они тем же грехом были заражены. They were infected by the same sin. Голова и хвост. Head and Даже есть такое место в Писании, где говорится, голова будет говорить, а хвост не исполнит. То есть не будет продолжения. А тут есть продолжение. The scripture says the head will speak, the tail will not fulfill. But here we see the tail fulfills what the head says. Но мы знаем, что каждый увлекается своей похотью. But we know that everyone is drawn with one's own desire. Не обманывайтесь, написано. It says, do not be deceived. Худые сообщества развращают добрые нравы. Evil company corrupts good habits. Не обманывайтесь. Do not be deceived. Сегодня то же самое. Same thing happens Худые today. Сообщества развращают добрые нравы. Evil company corrupts good habits. Если вы будете общаться с теми, которые будут сеять, If you fellowship with those who sow seeds, потихонечку эти семена будут взращиваться Slowly у вас. Those seeds will grow. Не обманывайтесь. Do not be deceived. И мы видим, что и Люцифер сеял вокруг себя, те, которые были вокруг него, треть ангелов. Написано от неправедной торговли. Вот это называется неправильная торговля. Он торговал словами. He says, iniquity in his trading. He was trading with his words. И они вместе с ним пали. And they fell with him. То есть разделяли его мнение. They shared his opinion. Так что они не были обмануты. Не надо сожалеть о них. They were not deceived. Don't take pity on them. Это выбор каждого. It was their choice. Каждый искушается собственной похотью. Собственной похотью. Everyone is tempted by one's own desire. А какие были у них похоти? What lusts and desires they had? Они тоже думали о себе. They also thought of themselves. У них тоже было о себе хорошее мнение. Это похоть. They also had good opinion of themselves. It's a lust. Это похоть, когда ты думаешь о себе, желаешь большего, хочешь, чтобы тебе поклонялись. Это похоти. It's a lust when you think of yourself more, when people you want people to praise you. Этими же самыми грехами он сегодня искушает народ. He's tempting people with the same sins today. То, что произошло на небе, оно отражается сейчас на земле. The thing that happened in heaven is reflected on earth today. И дьявол продолжает сеять свои семена. The devil continues to sow his seed. Сеет. Seeds. И смотрит. And looks. Где подходящее поле? Where is the suitable field? А где есть похоть? Where there's lust. Там взрастется. There'll grow some. А где нету? Засыхает. There is none. It'll dry up. Он выявляет таким образом своих. He reveals his own in this way. И проверяет, но Бог испытывает. And he checks, and God is testing. Враг проверяет своих, выявляет, а Бог испытывает. Enemy is sowing seeds, and God is checking, testing. Поэтому говорится, не обманывайтесь, будьте осторожны. He says, do not be deceived, be careful. Вы знаете, как интересно сказано у Иезекииля, 20 глава, 35-38, как Бог испытывает. Interesting words were written in Ezekiel 20, verse 35-38, about how God is testing. Он говорит, и приведу вас в пустыню народов. В пустыню народов. And he says, I will bring you into the wilderness of the people. И там буду судиться с вами, лицом к лицу. And there I'll plead my case with you face to face. Как я судился с отцами вашими в пустыне, в земле египетской. Just as I pleaded my case with your fathers in the wilderness in the land of Egypt. А как он там судился? How was he pleading his case? Через искушение. Through temptations. Так буду судиться с вами, говорит Господь Бог. So I will plead my case with you, says the Lord God. И проведу вас под жезлом. And I'll make you pass under the rod. И введу вас в узы завета. And I'll bring you onto the bones of the covenant. Мы с вами очень хотим, чтобы Бог заключил с нами завет соли вечной, завет любви, правда же? We want God to make covenant with us about eternal life and. Но он говорит, сначала проведу под жезлом. He says, I'll make you pass under the rod. А вы знаете, что такое провести под жезлом, если смотреть Ветхий Завет? If you look into the Old Testament, what does it mean to pass under the rod? Когда он сказал, каждая десятая овца там или десятый вол должен быть
принадлежать Господу. Как? When it said every tenth sheep or every tenth cow needs to belong to the Lord. Один стоял с жезлом. One was standing with a rod. И каждого один, два, три. Was counting. Десять. One, two, three, ten belongs to God. Жезлом. With a rod. Вот так он проверяет каждого. He's checking like this everyone. Под жезлом. Under the rod. Это мой. This one is mine. Это мой. This one is mine. Но жезл, он бывает тяжел. The rod can be heavy. Это испытание. It's a test. Понимаете? It's a trial. Под жезлом. Under И каждый ощущает испытание, но как ты в этих испытаниях себя Everyone ведешь? Everyone feels the trial, but how you'll behave in that его trial? Его ты овца или не его? Are you his sheep or not? Знаете, я слушала один рассказ интересный. I listened to a story once. Как в Америке есть такое место, местность такая. There's a place in the United States. И там есть волки, они как бы пробираются в стадо овец. В течение дня и ночью заходят вместе со стадом, а потом пожирают там овец. У них тоже есть шерсть такая, что можно их не заметить. Their fur looks like the wool of the sheep, and you may not notice him. Пастухи что сделали? Очень узкие двери. And the shepherds made a narrow gate. И каждая овечка должна проходить через эти двери. And every sheep had to go through that gate. А он стоит с жезлом. And the shepherd standing with a rod. И каждый по голове. And every sheep hits on the head. Нет, думаю, не до смерти, но когда ударяет. Not to kill, but when it hits on the head. Что делает овечка? What does the sheep do? Опускает головку и бежит. Lowers the head and goes on. Что делает баран? What does the бодается. Another баран animal does, туда же. Is tries to be aggressive. А волк огрызается. But the wolf shows his teeth. Вот сделаешь замечание. You'll make a comment on someone. Овечка, ой, простите. And the sheep will say, I'm sorry. Баран поднется еще. And the other one will maybe resisting. А волк кусается. But the wolf will bite. Нападает. Will attack you. Вот под жезлом Господь всех и проверяет. The Lord is checking everyone under the rod. И он говорит, проведу вас под жезлом. I'll make you pass under the rod. И так введу вас в узы завета. I'll bring you into the bond of the covenant. И дальше говорится, и выделю из вас мятежников. And I'll purge the rebels from among you. И непокорных мне. And those who transgress against me. Выведу. Under the rod. Из земли пребывания их выведу их. I'll bring them out of the country where they dwell. Но в землю Израилеву они не войдут. But they shall not enter the land of Israel. И узнаете, что я Господь. Then you'll know I'm the Lord. Сколько сказано? So much Можно said. Говорить и говорить на эти слова, правда? Words, Но right? пусть Дух Святой вам дальше сам добавляет. Вот почему Бог гордым противится. Потому что гордость и самомнение — это тьма. Because pride and self-conceit is darkness, которая приводит к падению, which brings one to fall, которая приводит к противлению Богу, brings one to resistance to God, противлению истине, святости, любви, всему противится. Love and everything. Они не могут войти в Царство Божие. They cannot enter the kingdom of heaven. Они противники. They are opponents, opposers. Или же сатана на греческом. Or in Greek means Satan. Вот притча 16:19. Как интересно сказано. Proverbs 16, verse 19 says. Пожалуйста, запомните эти слова. Remember these words. Лучше смиряться духом с кроткими. Better to be of a humble spirit with the lowly. Нежели разделять добычу с гордыми. Than to divide the spoil with the proud. Хорошо запомните. Remember this. Лучше смиряться духом с кроткими. Better to be of a humble spirit with the lowly. Нежели разделять добычу с гордыми. Than divide the spoil with the proud. А какая добыча у гордых? Was the spoil of the proud? Какая добыча? What spoil? Мы будем делить добычу с Иисусом Христом. We shall share spoils with Jesus. А гордые с кем будут делить добычу? And the proud shall with whom? Я думаю, вы догадываетесь, I think you're с кем, guessing. Да? Один удел. There's one side. Лучше смиряться. Better to be humble. С кроткими будьте. With the lowly. Дружите с кроткими. Be friend with the lowly. Они научат вас праведности. They'll teach you righteousness. Послушание, смирение, кротость. Humbleness, obedience. Это качество праведника. These are the qualities of the righteous one. Поэтому Петр, когда обращается к церкви, говорит, When Peter speaks to the church, he says, Яков, извините, Яков, 4, 6, 7. James, I'm sorry, James 4, Бог verse 6 to 7. Гордым противится. God resists the proud. А смиренным дает благодать. But gives grace to the humble. Итак, покоритесь Богу. Therefore, submit to God. Противостаньте дьяволу. Resist the devil. И убежит от вас. And he will flee from you. Так что мы с вами видим примеры падения, да? We see the examples of the fall. Они нам оставлены. They are left for us. Но как мы будем к этому относиться? How should we treat them? Каждый решает сам. Everyone decides himself. Вы знаете, что есть две горы. There are two mountains. Это две высоты. Two heights. Одна высота, которую многие избирают. One of the heights that many choose. Ее избрал Люцифер.
Lucifer chosen it. И предлагает и в этом мире, и даже в церкви. He offers it in this world and even in the church. Взойду на небо. I'll rise up to the heaven. Выше звезд Божьих. Above the stars of God. Вознесу престол мой, сяду на горе в сонме богов. Raise my seat throne above the stars. На краю севера. On the edge of the north. Зайду на высоты облачные, буду подобен Всевышнему. Это одна высота. I'll rise up above the mountains and be like the Most High. This is one height. Это одна высота, когда человек хочет высоты. One height when man wants не Господа, heights, not Lord, не Бога ищет, not высоты, seeking God, but heights, высоты положения своего. Heights of position. Среди людей, выше among голов. People. И другая высота. And another heights. Это Голгофа. It's Golgotha. Тоже гора. Also a mountain. Тоже Божья гора. God's mountain. Но это Голгофа. Golgotha. Ее избрал Иисус. Jesus chose it. Две высоты. Two heights. На высоту, которую избрал Иисус, сегодня не очень хотят. Not many people want to go to the height that Jesus chose. Которые предлагается нам не очень хотят. But it's offered to us. People don't really want. На высоту, которую предложил Люцифер, идут гордые. But the mountain which is offered by Lucifer, the pride one go to. А на эту гору идут смиренные. And this mountain, the humble go to. Любящие Господа. Those who love the Lord. Не любящие себя, любящие Господа. Not the ones who love themselves, but love the Lord. Есть слава человеческая, есть слава Божья. Pride of there is a glory of man, there is a glory of God. Кто? Какую славу выбирает? Which glory do you choose? А на Голгофу восходят смиренные. And on the humble walk up to Golgotha. Вот я вам хочу сказать. Еще что интересно. Что сказал Люцифер? Interesting words that Его Lucifer мечта said. Стану his, подобным Всевышнему, his да? His dream is I'll become like the Most High. А что нам дал Господь? What did God give to us? Стать образом и подобием Его. To be His Его. Image and likeness. Бог нам дает стать образом и подобием Его. Тот возмечтался. God gives us the image and likeness of Him. И пошел гордостью. The other one walked with pride. Равным он больше wanted захотел to be быть, equal to God, чем подобным. Not like God. А Бог сказал, вот примите в смирении Иисуса Христа. God said, receive Jesus in humbleness. Пойдете верой. You walk with faith. И я приведу вас и сделаю вас подобными образу. And I'll bring you and make you like в Царстве Небесном. God in the kingdom of heaven. Вы знаете, любой ценой слава glory with any price. Она без любви. It's without love. Там нет любви. There is no love. Можно даже жертву себя дать, но нет любви. You can sacrifice yourself, but и жертву себя дать ради чего? Ради славы. And sacrifice yourself for the sake of glory. Вы помните, когда говорится к римлянам о любви? Remember Romans speak about love. О любви? Corinthians about love. И там говорится о том, что если любви не имеешь, даже на, дал себя на сожжение. If you don't have love, but you give your body for burning. И мне многие говорят, ну как это возможно, если не любишь, зачем себя там на сожжение, такие me, жертвы? People say to me, how is it possible to give yourself away if you don't really love? What kind of sacrifice would а that be? А вы знаете, что в этом мире есть такие жертвоприношения? You know there's such sacrifices in this world. Вот я вычитала про Леннон. John Lennon. Певец из Битлзов. From Beatles. Вы, наверное, знаете you эту историю. Probably know him. Что он однажды заявил, что их группа популярнее Иисуса Христа. He claimed once that his band is more popular than Jesus. Что верующие скоро, христиане скоро вообще будут ничто. That Christians will not be, христианство will be nothing. Придет к своему концу. Christianity will come to an end. И после этих слов что случилось? What happened after these words? Он так возвысил себя, что он настолько популярен. He exalted himself that he was so popular. Что нашелся безумец, который захотел быть популярнее его. There was a madman who wanted to be more popular than him. И застрелил его, чтобы стать популярным. And что shot он him. Убил Леннон. And shot him because he wanted to be more popular because he killed Lennon. И что получил он с этой популярностью? Happened from that popularity? Ничто. Nothing. Он прославился ничто. He was glorified for nothing. Любви там не было. There was no love. То есть, если ты хочешь себе искать славы, как искал себе Люцифер. If you want to see glory like Lucifer was looking for glory. Твоя слава ничто. Your glory is nothing. Но когда ты ищешь славы Богу, but when you see glory for God, тогда Бог тебя возвышает. God is exalting you. Тогда Бог тебя прославляет. God is praising you. Тогда ты становишься славным. You become glorious. Как он сказал? Прославлю в свое время. God said, I'll glorify in one's time. На небесах. In heaven. Как сказано про Павла? Paul says, как сказали бесы? Oh, sorry, засвидетельствовали. Иисуса мы знаем. Testified Paul, Paul и Павел нам известен. We know Jesus and we know who Paul я is. Я думаю, такую популярность иметь лучше. I think it's better to have that popularity. Так что выбирайте. So choose. Какую вы хотите иметь популярность? What popularity would you like to have? Где вы хотите иметь славу? Where would you have, здесь, на have земле? Glory? On this earth?
и быть ничто be nothing в глазах Божьих. In the eyes of God. Или смиряйтесь. Or be humble. Идите на Голгофу. Go to Golgotha. Прославьте Господа. Glorify God. И будете славными. And you'll be glorious. Будете разделять добычу you'll share the spoils с Иисусом Христом. With Jesus. Я вас благословляю.